Вот, начавшийся над городом ливень добрался и до батарейной бухты. Над бухтой батарейной разверзлись хляби. Хорошо, что мужики захватили много парусин. И мои пословицы: когда в хвосте начало, то в голове начало. Хотя не вызывают никак интереса даже реально. Мне в них важно показать, что непониманием ее я не опозорю свои седины. Так, все ушло на Питер. Дочка написала, что уже у них начинаются дожди. Да, сочувствую нашим путешественникам в Батарейной бухте.